быстрее, быстрее. Ниже. по версии фсб эти люди опасные террористы судебные заседания по ним закрыты свидетели закрыты сами обвинения секретны по отрывочным данным, они создали в Москве, Петербурге, Пензе и Белоруссии террористическую сеть. Пытались поднять вооруженный мятеж. Два уголовных дела. 11 подозреваемых. Один из главных – Дмитрий Пчелинцев. Накануне ему предъявили обвинение. Организатор террористической группы. У Дмитрия на руках шрамы от порезов. По федеральному телеканалу показывали видео из СИЗО, где он пытается вскрыть себе вены. Позже он передаст через адвокатов, что в СИЗО пытался покончить с собой, чтобы уйти от пыток сотрудников ФСБ. Они якобы его душили, избивали и пытали током. Последовал удар током, от которого я потерял сознание. Мне сняли с лица мешок, чтобы я мог подышать, и показали ампулу и шприц со словами: "Ты враг, и ты был жив только потому, что начальство сказало, что ты еще нужен. Но сегодня ты убьешь себя, и на камерах будет видно, что ты убил себя сам. Затем меня снова несколько раз ударили током. Арман Сагенбаев арестован в Петербурге. При обыске найдено сырье для производства взрывчатки. Нет, нет. Нет. А вы себе? Совсем недавно Саганбаев разрешил опубликовать свои показания. Он утверждает, что его пытали сразу после задержания в микроавтобусе. Несколько человек с Динамо машины. Илья Шакурский, по версии следствия, еще один организатор террористического сообщества. Илья тоже утверждает, что его пытали током. Почему, когда хипы готовились к миру, мы готовили бомбы, кто мы, хотим? Кто мы, кто мы, это что мы готовы? Мое мнение, от него вы можете изложить вот эти самые жалобы. Одним есть все, другим ничего. Этим есть все, другим ничего. Меня беспокоит то, что происходит. Меня беспокоит то, что происходит. Одни принимают, другие исполняют. Одни принимают, другие исполняют. исполняю Не так понимаю Просто исполняю Меня беспокоит То, что происходит Происходит. То, что происходит. через сто веков в страну не дураков, а гении. И повержем и бою я воскрес и спою на первом дне рождения страны, вернувшейся с войны.